Хотят ли русские войны? Спросите вы у тишины над ширью пашины полей и у берез и тополей. Спросите вы у тех солдат, что под березами лежат, и пусть он скажет их сыны, хотят ли русские войны. Не только за свою страну солдаты гибли в ту войну, а чтобы люди всей земли спокойно видеть сны могли. Под шелест листьев и афиш ты спишь, Нью-Йорк, ты спишь, Париж. Пусть вам ответят ваши сны, хотят ли русские войны. Да, мы умеем воевать, но не хотим, чтобы опять солдаты падали в бою за землю грустную свою. Спросите вы у матерей, спросите у жены моей. И вы тогда понять должны, хотят ли русские войны.